Пусть ходять і смотрять. Так співає моя сьогоднішня гостя Лідалі. Незалежна та самостійна артистка. Сьогодні в гостях у точка М. Поки ти дивишся анонс, не забудь підписатися на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. А я піду зустріну Ліду. Точка Ця e, нове настолька розтала застала і мене, і Ніну в розплох. Uh, что я помню, первые минуты и часы, и даже дни, мы вообще не понимали, что произошло. Но прекрасно все знают, что у меня нету богатого бойт-пренда, спонсора, продюсера. Сейчас тот самый этап, когда uh, я сама этому всему учусь. Когда мы побачим и почуем тебя, какой будешь ты? С Нового года! Uh, в новом году будут новые песни, новые перевоплощения. Я сейчас на том самом пути, когда я могу пробовать. Я не рассчитывала никогда в жизни, что смогу перевоплотиться в комедийного персонажа. И помню первый эфир, когда нас собрали, я искала микрофон, потому что мне вместо микрофона у вас сегодня больные туфли, девушка, возьмите, пожалуйста. Я его не скрываю, не прячу, не закрываю его на ключ с дома, я говорю, никуда не выходи, смотри мне. Люди должны к этому прийти, если он не готов, я Давай, не праню на него. руки и сердце? Да, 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 и это такой кайф. Точка М Сьогодні гостя точки М Ліда Лі. Лідалі. Uh, покажи, спасибо. як треба ходити, щоб всі ходіти смотреть. Ось вот так, вода. Ходіте смотрять. Очень пожестна. почему я решила стать певицей, как слежу за фигурой и какой у меня рост. Никто еще так швидко не отповедал на твои вопросы. Ну, потому вопрос, что я не задавалась ставлять. недавно вот вопросами, потому что э, приходишь на интервью и люди практически задают иногда одни и те же вопросы. Mm -hmm. Поэтому это вот самый такой э, актуальный момент. Ну и когда в Инстаграме делаешь некие опросы тоже, отвечают? Задають. Ми зараз з тобою можемо зіграти у камінь ножиці бумага. Так. Якщо ти виграєш, то ти маєш право не відповідати на одне питання в інтерв'ю. Будь-яке. Можеш просто, якщо не хочеш, сказати ага. я не хочу відповідати. Окей. Да. Граємо? Давай. Ю, це па. Все. Не Нібить об тому сьогодні буде з рубрика чесних відповідей. О-о! Точка Мідалі. Mm -hmm. Сьогодні гості точки М. Я рада тебе тут бачити. Взаємно. І е, коли я е, дивилася твою біографію, а як виявилося, ми з тобою одну і ту ж саму кількість років, але тільки трохи в різні роки, е, займалися у ансамблі народного танцю Веселад. Да ну ладно! Да. чотирьох. До, вот, до 13 лет, практически 10 лет, 14 поступила уже в цирковую, да, прям каждый день. Ой, ну это прям класс, вот <связать> это <я связать> неожиданно, супер, <Нашла>? клёво, <связать> Вот, вау, Маш, спасибо, класс, Я хочу тебе показать, что говорят про тебя люди на улицах. Вы знаете, кто такая Лида Ли? Так, да, знаю. Хто це? Співачка. Вона, мабуть, співачка. А, співачка. Вона була а, бек вокалісткою як, якщо пам'ятаю, головною а, в Монатіка. Вона асоціюється в мене з Монатіком. І її про дісвором Монатік? Ізпълнітельниця, така та українська. А, я знаю через Монатіка. Я Монатіка не дуже слухаю. Тому... А, потім прийшла на голос і зараз стала вже сольною виконавицею. — Ви знаєте, хто така Лі? -далі. Ні. Ну хоча что то слышала, возможно. Не слышала. Не можу сказати. Приймала участь у танцях з зірками. Була учасниця танцю танцюсі. Танці з зірками. Танці зірками", зірками, так. так. Кажу, я, напевно бачила боїнішопінгу, але це не точно. Ну я тільки чула Ім'я. Молодець, що вона вийшла в люди, гарний голос, гарна виконавиця. Успіхів у творчості і в подальшому житті. І тепер переходимо до питань. какие были сложности на шляху э, достижения своей не знаю марии э, карьерного возрастания 14 лет я поняла что будет происходить в моей жизни чего бы я хотела и первый проект был да, шоу номер один ведущим тогда был филипп киркоров ани лорак владимир зеленский был креативным продюсером это прям было первое шоу на которое я попала и такой первый лагерь в котором мы заехали жили там, у нас каждый день были мастерство актера, вокал. Мы постоянно были вместе, и что-то происходило. Я просто тогда вот, будучи этим ребенком, попала в такую классную очень тусовку. И по-моему, когда мы вылетели... И тренером, кстати, у нас была наша группа Джамала. Да. Еще было на Танцях. Танці це твоя стихія, як ми вже зрозуміли, ти займалася народними танцями, mm -hmm. а власне народники можуть багато, вони досить універсальні. Єдине, чого вони не можуть, це бальні танці. От В кліпі Пойми", вперше случилось танго, і я чомусь е, немножечко е, розчищувала на те, що мені буде легше. Але коли почали працювати з Льшею в якому мій партнер в цьому сезоні, був, і почалася Шейп. Кик, еще куча каких-то слов, постоянно какие-то жутко неудобные позиции, в которых надо было существовать, и при этом еще как-то выглядеть органично. И я поняла, что бальное искусство ⁇ это вот отдельная вообще история, очень сложная, но очень красивая. Ты проглядала? свои эфиры. Есть прям любимые эфиры, которые я люблю прям пересматривать очень. Это наша самба. И я вот считаю, что это один из самых ярких э, наших выступлений, яркое такое перевоплощение. Я не рассчитывала никогда в жизни, что смогу перевоплотиться в комедийного персонажа. Но ну, мне как-то всегда это очень было сложно но тут вот как-то что-то душа просто пошла на распашку очень классный номер мы перевоплотились в брату и сестру семейки Адамсом и вот я прям как-то он настолько для меня какой-то родной близкий атмосферный и очень крутой богато кто и я в том числе mm -hmm. уважаю, что вас злили зарано но это же проект э, о зрительской любви о он о на танце безусловно но э, самое же главное то, что решают зрители кто проходит дальше в тот или иной этап. И вот потом, спустя... Я не понимала, мне, конечно, было жутко обидно, очень обидно, потому что мы понимали, что мы уйдем рано или поздно, проект закончится. Мы только-только вот начали набирать обороты, как-то вкусили это все, проснулся этот жуткий спортивный интерес, как и у меня, и у Леши, и мы вот с утра до вечера просто в моей жизни были только танцы. Я забыла о том, что я вообще как бы певица, что я пою. И помню первый эфир, когда нас собрали, я искала микрофон, потому что мне вместо микрофона у вас сегодня больные туфли, девушка, возьмите, yeah. пожалуйста. Yeah. Дело в том, что многие думали, что пара, которая, вот как ты говоришь, хорошо танцует, нам очень приятно, что были такие комментарии по поводу нашей пары, что мы просто не нуждаемся в поддержке. И некоторые не голосовали, потому что думали, что у нас и так все будет хорошо. Но если уже уходить, как мы ушли, то самая большая награда, мы ее приобрели вот на следующий день после ухода. Это те люди, которые хотели видеть нас дальше, которые создали хэштег «Верните Лешу и Лиду». Мы станцевали контент мне проекта. И все равно этот проект подарил мне самое главное – очень талантливого человека. Я думаю, что имя Леша Базела еще не раз будет звучать в рамках нашей страны, а то и не только. Ходят чутки, что вы Пішли від Діма Монатіка через якісь власні причини. Чи правда це, чи що взагалі сталося? Тому що я читала твої інтерв'ю з цього приводу, угу. і там була ніби цитата від Діми, але інтерв'ю твоє: що одного ранку я прокинувся і зрозумів, що дівчат треба відпускати, що вони мають йти жити своїм життям угу. і так далі, і тому подібне. Ну, І відпустив. Так оно и было. Мы встретились в офисе вместе с ним, нас позвали на встречу, и Дима озвучил вот такую свою мысль, которая к нему пришла. У вас же был подписанный контракт да. с продюсерским центром, да. и он еще тривав до сих пор, и много времени длится. Да, 10 лет. Была возможность попробовать. Мы попробовали, и все это, в принципе, начиналось. А давайте попробуем, девочки. Не было каких-то прям грандиозных суперпланов. Мы хотим, а вдруг мы вас верим, мы хотим вас поддержать. Вы очень талантливые, давайте вот попробуем. И это, извините, проба в кавычках, можно сказать. Это получилось настолько мощно, грандиозно, сильно. Я благодарна за этот старт. Я настолько уважаю, люблю, ценю и дорожу этой командой. И это решение Воно ж не було просто так, воно було осознаним, і тому ми прийняли з ней. Вам аргументували це, окрім того, що просто я прокинувся і відчув. Нам сказали, о том, що ви готові, ви повинні далі йти самі і протаптувати себе всю цю дорожку. До е того, як ви стали сольними угу. артистками, ви були у Діми і, і бек-вокалістками. Дуже довго, да. Дуже довго. І ви е, пройшли і нічні клуби, і корпоративи, і олімпійські. Ви пройшли все. Е, і у вас було дуже багато роботи, дуже багато концертів, дуже багато зайнятості. Очень. І потім в один день вас відпускають. Це таке був шок. Е что но ну, мы вышли за дверь сниной и расплакались потому что это было неожиданно абсолютно и мне были готовы к этому и только вот все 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 набирала обороты было много выступлений концертов и всего остального запланированного и а... Ну, ты знаешь, вот прошла, наверное, где-то неделя, и я просто собралась. Мы как раз готовились к атлас-викенду, мы готовились к концерту, ко Дню независимости. Было очень много всего насыщенного творческого, что это творчество настолько меня вот э смотивировало еще больше как-то вот открыться, искать, творить, экспериментировать и направило на нужное русло. Я благодарна этому периоду. И, и поняла, что нужно учиться. Это тоже интересно. В этом тоже есть свои какие-то моменты. Нужно понимать, как работает этот бизнес. Если ты хочешь быть действительно э, сильным, э, уверенно стоящим на ногах артистом. Вот пример Димы. И так, как он все сделал, так, как он вместе с командой проложил этот себе путь. Это очень классный пример. И почему бы нет? Почему бы, значит, не попробовать так и найти из этой ситуации вот другое решение? Какие сейчас отношения с Нино? Когда мы видимся, мы отмечаем день рождения друзей, знакомых, вместе встречаемся, проводим время, пьем чаи. Более того, я вам скажу о том, что Нина даже показывает свой музыкальный материал, который готовит, и я знаю, что в скором времени она порадует, очень круто. Она для меня очень знаковый человек в жизни, у нас безумно много общего. Понимаете, в чем прикол, что мы с Ниной учились в одной школе, в разное время. Uh -huh. Мы учились в одной музыкальной школе и мы учились у одного педагога в музыкальной школе. Но ну, просто мы когда познакомились и вот начали как-то вот эти пазы сходиться, это конечно был шок. Мы очень похожи ценностями, а, видением, открытостью, а, где-то наивностью, искренностью и отношением к этому миру. Наскільки тісно вони спілкуються з монатікою? Діма піддержував на танцях со сейчас, і от вышел коли песня його пісня on fire", которую котрому недавно презентували, теж для мене безумно знакова пісня. Он теж поддержал і порадувався этому событию. Наскільки я знаю інформацію, що Діма, коли вас відпускав, угу. він вам подарував по угу. Тобі On Fire і ніно ту, яка. Скоро Очень выйдет красивый. и всех порадует аж. Ты делала «Звучит продакшн» и uh, делал «Дима». Мы просто там были минимальные штрихи в сведении, но это такое просто капля в море. Как ты уявляешь себе свою наступную песню? А, более того, я ее уже очень хорошо и отчетливо слышу в своей голове, потому что она уже есть, помимо того, что а, уже совсем скоро выйдет дуэтная работа вместе с группой Катнай. Это уже будет первая такая ступень к некому перевоплощению моему. Я там буду кардинально другой девочкой. А это будет абсолютно другая музыка. Более того, эта песня будет на украинском языке. Это первая это будет песня. Песня больше устыли гурту Каднай»? Ух, я даже не знаю, там такой микс, ну, но мне кажется, нужно послушать, чтобы понять, что там происходит. Но там такая синергия, энергия и саунд ребят, который очень крутой, очень фирменный для меня. Там и твоя, потому что все, что было до этого, это такое, бы бачив дим, угу. умовно. Если сейчас это будет коллаборация с Каднаем, то в этом всему будет и их видение тебя. Угу. Когда мы увидим и почуємо тебя, какой будешь ты? З Нового рода. Uh, в новому році будуть uh, нові пісні, нові перевоплощения. Я сейчас на тому самому пути, коли я можу спробувати для просто глядача і слухача, це не те, що початок там. Перша пісня, вау, друга mm -hmm. пісня, вау, третя пісня, вау. там Зараз скадна, і ми буду вау. Ну тут вже не так просто помилитися, тому що було багато вау-ефектів. Очень сложно держать цю планку 100% по всем параметрам і касається візіо роботи, всього остального. M. До речі, теж твоє інтерв'ю про те, що е, у тебе такі круті кліпи, тому що у тебе багатий бойфренд. <реш> ти сказала, що просто я працюю в класній корпорації, mm -hmm. <реш> і тому у мене такі кліпи. Разні слухи. Е, зараз е, на е, On Fire mm -hmm. е, це вже ти. без корпорації знімала лірик відео і денс відео. Це вже твоє бачення і режисера, якого ти собі обрала. Да. Э, все, что вот было в корпорации, было в корпорации. Я безумно этому благодарна. Но вот с периода, когда э, начался новый, другой интересный этап, да, я сейчас в, э, в поиске команды, людей. Рядом есть уже те люди, и я им безумно благодарна, которые э, поверили с первого дня. Когда узнали эту новость, они просто сказали, ну окей, все хорошо, давай так, собираемся, идем дальше. Мы рядом, мы поддержим. И я безумно им Благодарна. Ти любиш швидко відповідати на питання. Шутками. Не не завжди быстро, конечно, могу среагировать, но ну, давай попробуем. Я спитала швидко, шутками а швид... те, швидко. <рес> шутками. <рес> шутками тоже хороша. Є термінове задание для тебя. Подпишись на канал просто зараз. А також натисни на дзвіночок. А коли додивишся, то лиши коментар. Все, не відволікаю. Тікток чи інста? Інста. Чинок, про какой шкодуешь? Нет таких поступков, всегда нахожу в этом какую-то другую сторону. А, какой твой гонорар за корпоратив? Ну, слушай, есть команда людей, которые работают, и вот у них можно уточнить всю эту информацию. А, без чего ты не выходишь из дома? Без мобильного телефона, без э, бутылочки воды, без блокнота и без ключа от машины. Ты пишешь ручку? Да, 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 да. И это такой кайф. Я очень давно не писала, очень, потому что все в телефоне было. Но вот какой-то настал период, когда идет поток мыслей, и мне как-то вот чего-то было некомфортно его фиксировать именно в телефоне. Я взяла и первые вот эти ощущения, когда, боже, я разучилась писать, что происходит. И начала писать, писать, и э, мне так легче запоминать, мне так легче э, фиксировать все, а потом вычеркивать тоже очень приятно. Чего тебе не выстачает в жизни? У меня все я есть. Родные, близкие, у меня есть любимая работа, у меня есть любимая классная команда. Я занимаюсь самым любимым делом, которым, о котором мечтала, поэтому я самый счастливый человек. Кто твой кумир? Селин Шкидлива Кофе. Гроши слава? Или. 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 Или что? Было три, было три варианта. Я тот человек, который никогда не гнался за деньгами. Кто зараз вкладывает гроши в проект Лидали? Лидали. Ну, прекрасно все знают, что у меня нету богатого бойт пренда спонсора, продюсера. Сейчас тот самый этап, когда а, я сама этому всему учусь. А ты бы хотела работать с продюсером? Говорить, что я хочу там стать продюсером самой себя, нет. Я понимаю, что это так сложно. И весь этот менеджмент, и закулисная работа, она безумно сложная. Если хочется творить, написать песню, очень много энергии, времени, времени забирает именно вот эти какие-то организационные моменты. Поэтому, безусловно, рядом должны быть просто люди, команды, которые помогают. Но интересно мне в это во все окунаться, руководить процессом, где-то что-то узнавать новое для себя, открывать. Я просто четко понимаю, что вот тот самый путь, который сейчас я прохожу, я рисую его сама. У меня есть рубрика ⁇ Директ ⁇ Uh -huh. И тебе в Инстаграм в директ также пишут люди, uh -huh. это я И мы сейчас ответим на какое-то яко которое пришло тебе в Инстаграм. Вернулась бы на танцы за реваншем? Я бы с удовольствием, я не скрываю, я бы очень вернулась. Я бы вернулась точно бы с Лешей и еще бы так там почудила. Здорово. Что еще спрашивают? Лидо, говори Леше, чтобы он танцевал а в следующем сезоне. Быть, давай, давай. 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 Сколько КГ у тебя украл проект? Не то, чтобы он украл, я была счастлива, потому что он украл 4 килограмма. Пишет девочка из Казахстана. Лидочка, будет ли возможность с вами спеть? Это моя мечта. Я бы очень хотела. И настолько, кстати, открыта таким штукам. Я тебе зараз поставлю файл где на голос, на зовнішність, и ты маєш вгадать, кто поставил тебе это вопрос и ответить на него. Давай, хорошо. Лида, привет. Такой вопрос к тебе. Правда ли, что когда ты ешь суши, ты добавляешь достаточно много васаби в свой соус? Нина, я узнаю сразу. Это, по-моему, супер очевидно. Это была Нина. Класс. Лида, привет. Такой вопрос к тебе. Правда ли, что когда ты ешь суши, ты добавляешь достаточно много васаби в соевый соус? Yeah. <laughs> То, что я добавляю очень много васаби, это правда. Я люблю остренькое. Повязана какая-то история с этим? Нету никакой истории, просто всегда э, она тот человек, который не ест, по-моему, даже имбирь, и она отставляет вот все вот эти дополнения, которые идут вот, сушам. Я не доедака, я забирака. Я забираю это все, и у нас сразу не на суше, а я могу есть просто один имбирь. И васаби. Ти, знаєш, все кажеш постфактом. У тебе mm -hmm. були стосунки з чоловіком, з яким ти жила два з половиною роки, і потім, ти, коли вони закінчилися, розповіла: так, да, були такі стосунки, це був психологічний аб'юз, тому що він знецінював mm -hmm. мене. Зараз у тебе інший бойфренд. Yes, so. а, mm -hmm. Ти говориш, що він теж з музичної сфери, з творчої сфери, але не називаєш ім'я. Это не Ой. во мне причина. Я его не скрываю, не прячу, не закрываю его на ключ. Дома границу, куда не выходи. Смотри, мне буду наблюдать за камеру, куда же ты пошёл? Нет, это его решение. Он не хочет, несмотря на то, что он э музыкант, несмотря Ой, на то, э, что знаешь, он безумно я, талантлив. А вы просто з дівчатами обговорювали, uh -huh. типу, чому можна ховати свого бойфренда? Так. Там які були варіанти, оно ну, цікаво? Тип, побачка, він бізнесмен ага. і не хоче, щоб про це знали, або у нього дружина і троє дітей, і він не хоче чтобы про это знали, знаешь, а тут если человек тоже творческий, творческой творче сцены, не имеет никакой такой сомневательной истории, знаешь. Абсолютно. А... Тут момент того, что он понимает, что он тоже становится публичным, а я понимаю, что его устраивает публичность ровно на сцене, когда он берет свой инструмент, когда он максимально с головой уходит в музыку, вот это вот его процесс, от которого он получает удовольствие. Безусловно, настанет момент, когда что-то поменяется, и мы расскажем о своих отношениях. Но люди должны к этому прийти. Если он не готов, я Ты не на него. Это рука и сердце? Ох, а кто кажется, что ей не было? М -м -м. Твои пальцы. Это просто загадка. Нет, дело не в предложениях, дело не в чем-то другом, а дело во внутренней готовности человека. И я уверена, что он придет к этому, потому что сейчас он помогает максимально э, воплощать все мои музыкальные фантазии. Он творит со мной я вместе. На тобой студии. Да, да. Он э, помогает создавать сейчас э, альбом, который мы тоже готовим, и максимально погрузился в этот процесс. И я вижу, как он получает удовольствие. Но вот он хочет э, вот э, оставаться вот там, пока так. Я это принимаю. Я просто принимаю, поддерживаю, и, и все. Это людина, яка працюет с тобой команды Димы. Нет. Натикала. Не это это человек, человека? с которым на, на самом деле мы знакомы безумно давно. И поначалу вообще даже не общались, и нам ну, как-то вообще не, занимали, не замечали друг друга, а потом в один момент поняли, что мы настолько два родных человека. И так бывает. .точка М. Лидали сегодня Точки М. Дякую, что посмотрели выпуск. Подписывайтесь на канал. Залишайте комментарии. Можете намагатися вгадати, что. А какой инструмент? А вот пусть угадают инструмент какой. Я не буду раскрывать пока. Нет, имя тоже Очевидно, супер. Пусть угадают, на каком инструменте играет. Давайте поиграем в эту игру. Пишите в комментариях и дальше мы Лиду раскрутим Нормально. И ты знаешь, что до чего Я очень благодарна. Спасибо тебе, что пригласила. Б.И. Класс. Давай мне мотцы. Спасибо. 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 Спасибо всем. Точка mm М. -hmm.